История про Леночку, она же домашнее задание. Моя знакомая Леночка в 30 лет очень хорошо жила. Как у Пушкина, Всевышней волею Зевеса, наследник всех своих родных. К этому возрасту Леночка была уже счастливой обладательницей аж целых 2 наследных квартир почти что в центре Москвы. Кроме того, у Леночки в 30 лет была высокооплачиваемая, престижная, интересная и творческая работа. Там-то на этой работе Леночка и познакомилась с героем истории, со Стасиком, приезжим молодым человеком, довольно приятной наружности, примерно года на 4 младше самой Леночки. Леночка со Стасиком очень сильно подружились. Они вместе работали, вместе ездили по магазинам за туфлями и продуктами, вместе проводили выходные, вместе летали в отпуск. В общем, сложилась такая очень-очень крепкая пара. Важно это или нет, но скажу, интимных отношений, вот строго говоря, интимной близости между Леночкой и Стасиком не было ни на данной стадии, ни позже. Они никогда не проживали в одном номере в отеле, никогда не жили в одной квартире, в общем, не делили одну постель. Напишите в ваших комментариях, кстати, важен вот именно этот факт для нашей истории или нет. В какой-то момент Леночка и Стасик одновременно уволились с этой самой престижной работы, неважно почему, и открыли бизнес, хотя правильнее говорить, что бизнес открыла Леночка, потому что делалось это все на ее деньги. У Стасика денег не было, у Леночки, строго говоря, их тоже не было. Она ничего не копила, она все тратила на красивую жизнь. Тогда Леночка продала одну из своих наследных квартир, это оказались достаточно большие деньги, и затеяла дорогостоящий проект, открыла вот этот дорогостоящий бизнес. Там обойтись малыми деньгами, малой кровью не получилось бы. Бизнес изначально очень дорогой. Там нужны дорогое оборудование, дорогие специалисты, дорогие площади. Леночка на все это потратилась, и, вероятно, какое-то время этот самый бизнес определенные прибыли приносил определенный успех. В это время, и это важно для моей истории, Стасик купил собственную квартиру. Причем обошелся без ипотеки. Квартира была не слишком дорогая, не слишком в центре, но тем не менее. Он где-то занял, где-то подкопил. Занял в том числе у самой Леночки и радостно въехал в эту квартиру, предварительно сделав там какой-то небольшой ремонт. Это было такое радостное событие. Леночка вложилась и в ремонт этой квартиры, даже физически ему помогала делать ремонт. Там, я не знаю, что-то они вместе клеили обои. Конечно, больше для какого-то веселья, по приколу. А потом бизнес стал поедать все большие деньги. Леночке пришлось продать вторую свою квартиру. Причем это была квартира, в которой она жила. И Леночка выехала уже в съемное жилье, в то время как Стасик, вы понимаете, да, проживал в квартире собственной. Более того, параллельно с продажей этих квартир и вливанием этих денег в развитие бизнеса, такого уже явно неперспективного, Леночка брала массу кредитов. То есть набирала кредиты, ей давали, потому что, наверное, у нее была какая-то хорошая кредитная история. И речь идет о действительно больших суммах. Понятно, что это миллионами рублей все исчисляется. И бизнес, тем не менее, спасти не удалось. Он постепенно задыхался, требовал все больших вложений, прибыли приносил все меньше. Бизнес, хочу сказать, действительно очень рискованный, потому что это не магазин, не интернет-магазин, это не общепит. Вся эта история от начала бизнеса до самого конца, до того момента, когда мы с вами рассматриваем этих героев,
Заняла по времени, ну, я думаю, лет 5 или 6. Достаточный промежуток времени. Все это время Леночка и Стасик жили-то очень-очень хорошо. Ну, буквально шоковали. Обедали и ужинали в самых дорогих ресторанах, не заглядывая в цены в меню. На выходные летали в Нью-Йорк или Париж. Естественно, проводили отпуск где-то в самых дорогих отелях, на самых дорогих курортах и островных курортах в основном. Получали удовольствие от этой жизни, от прожигания даже жизни. Оба, естественно, и Стасик, и сама Леночка. Тут я ничего не скажу. Тратила она эти великие деньги не только на него, но и на себя. Это лучшие наряды в Милане, последние коллекции, ему, ну и себе тоже. И вот наступил момент, в котором мы как раз эту ситуацию с вами препарируем. Момент, когда денег не осталось, бизнес практически пришлось свернуть уже и закрыть, пришлось уже даже распродавать вот это дорогостоящее оборудование. И в этот момент мы наших героев застаем в таком вот разном, то есть суть проблемы, почему я вам эту историю рассказываю, мы застаем наших героев Леночку и Стасика в таком, ну, принципиально разном материальном статусе, потому что Леночка живет в съемной квартире, достаточно пока еще хорошей, но в анамнезе у нее продажа 2 квартир, действительно дорогих, и потраченные деньги. Более того, Леночка к этому моменту оказывается буквально вот обвешанная множеством кредитов, которые не ждут и требуют, вернее, ждут скорейшего погашения. А Стасик остается в собственной квартире, без ипотеки и без кредитов, без даже каких-то намеков на кредитные обязательства. То есть ни в одном из этих взятых Леночкой кредитов Стасик не выступал даже поручителем. На нем ничего нет, он кристально чист и девственно чист, да, перед всеми кредитными организациями. Что было дальше, я не знаю. Продолжилась ли их дружба, стали ли они как-то ближе или наоборот отдалились. Стал ли Стасик, может быть, помогать Леночке разгребать вот эти вот долги. Я не знаю, я правда не наблюдала эту историю вот в перспективе, в этом дальнейшем развитии. Я предлагаю вам на эту тему пофантазировать, предложить ваши варианты, ну и вообще в целом это домашнее задание. Я прошу вас написать, что вы думаете про Леночку и Стасика, кто из них прав, кто виноват в этой истории. Здравствуйте, это «Вопросы и ответы», программа, в которой я расскажу все, что захочу, и кому-то погадаю на картах. Тема программы сегодня «Как вернуть любовь, если отношения еще не прекратились, но все идет к этому». Или, по-другому можно сказать, что делать, если человек вам нравится, а вы ему значительно меньше. Вам подойдет моя сегодняшняя инструкция, если вы в слабой позиции находитесь в отношениях, то есть имеете чувства довольно выраженные, страшно боитесь эту историю потерять и видите для себя объективные какие-то выгоды в продолжении этой истории. А также эта инструкция подойдет одиноким девушкам, которые только планируют, надеются встретить своего принца и на всякий случай хотят знать, как с самого начала правильно действовать для того, чтобы лучшего мужчину в своей жизни не упустить, для того, чтобы отношения не заводить в этот тупик, когда они вот-вот уже готовы прекратиться. Кому не подойдет сегодняшняя инструкция? Она вам не подойдет, если вы имеете длительные отношения, долгие, которые испортились по известным уже причинам, когда отношения отравлены изменами, ссорами, претензиями, разводами, не знаю, судами. Вот это сегодняшние советы, конечно же, вообще не для вас. Вам нужен другой специалист.
Я говорю только про отношения, ну, достаточно новые, знаете, такие вот новенькие, которые просто в силу обстоятельств не успели еще испортиться. Это для ситуации, когда вы встретились с молодым человеком, там, я не знаю, 2, 4, 6, 8 раз, и видите, как в его глазах гаснет к вам интерес. То есть он звонит все реже, отдаляется, появляется еще реже. То есть какие-то удовольствия он от общения с вами получал, а теперь перестал получать. Либо пришел к выводу, что у вас нет искомого, либо насытился. То есть мои советы сегодня все-таки для людей, которые в отношениях находятся, ну, более или менее в каких-то позициях нейтральных, которые еще не нажили больших обид, каких-то крупных претензий друг к другу, вы понимаете, да? То есть если вы, например, 15 лет с кем-то состоите в браке, и сейчас у вас муж ушел по каким-то причинам, то сегодняшние советы вам точно не помогут, а вам нужен специалист с кувалдой. Итак, ваша жалоба в чем сейчас состоит? Да, действительно, есть какой-то молодой человек, у которого был выраженный интерес, теперь этот интерес проходит, вы во что бы то ни было хотите, готовы чем-то ради этого даже пожертвовать, хотите эту любовную историю вернуть, вырастить, возродить. Ваша задача в этой ситуации, когда вы видите, ну, практически уже спинку, практически уже уходящего, такого дорогого, ценного для вас человека, вы можете выбрать два пути. Скорее всего, выберите один из них, оба будут неправильные. Первое, что делают девушки в такой ситуации, бегут сломя голову из этой истории. Ой, нет, зачем мне это нужно? Это все невозможно, это трудно, стыдно и так далее. Все. Это тоже возможно рано. То есть вы таким образом сбежите от какого-то героя, с которым все благополучно могло бы сложиться, из-за которого вы и замуж вышли, и внуков бы вместе вырастили. Поэтому бежать не надо, особенно, ну, вот так вот поспешно, пока вы еще в этом вопросе не разобрались. Вот. Но другой полюс, тоже неправильное поведение, это навязываться. Вот девушки делятся в такой ситуации, да, когда они оказываются в слабой позиции, перед парнем в сильной позиции, девушки делятся вот ровно на два лагеря. Одни бегут, просто убегают, исчезают, а другие начинают навязывать молодому человеку общение, чувства, общество свое и так далее. И то, и другое, понятно, что не перспективно, есть какой-то другой способ. Я вам сегодня про этот способ как раз рассказываю. Что вам подскажет интуиция в этой ситуации? И логика, как ни странно, подскажут, и то, и другое здесь будут ошибки мышления. Вы захотите из слабой позиции человека, привлекая внимание человека и как бы мечтая вырастить свою значимость для него, вы станете его подтягивать в свою жизнь, вовлекать в свою жизнь, будете ему предлагать проводить с вами время, интересоваться вашими делами, вы будете спрашивать у него помощи и совета. Все так делают, я знаю. Но представьте себе, что это принципиально неправильно, потому что на этой стадии вы для вот этого человека, для вашего загаданного лица, для вашего героя еще никто. Вы его не волнуете, тем более его не волнуют ваши проблемы. А если вы ему пишете, например, давай встретимся или давай погуляем, вы требуете от него, просите от него отдавать какой-то его ресурс, как минимум время, с целью сами получить удовольствие. А у этого человека как раз на данном этапе задача от вас максимально дистанцироваться, максимально сохранить свою независимость, выставить границы между вами. Вот. Поэтому просить помочь не нужно. Это не действенный метод совсем. Если мальчик вежливый попался, то он может и поможет, но дальше все равно неизбежно отдалится. И в следующий раз на всякий случай просто трубку не возьмет. Это то, чего не надо делать. А что же надо делать? А надо делать буквально следующее. Вам нужно, первое, определить предельно честно и разумно круг
его потребностей, что он, в чем он нуждается в жизни сейчас, от чего он может получить удовольствие. Потому что мы с вами договорились, вы здесь выращиваете любовь, а мы уже договорились, что любовь – это не что иное, как набор удовольствий, которые люди получают, находясь друг с другом. Вот. Вы определяете, что ему нужно в этой жизни, и тоже определяете, что ему нужно конкретно от вас. Это может совпадать, может не совпадать, но как-то должно все равно пересекаться, да, вы понимаете. Примеры здесь, знаете, сложно приводить, потому что это, какой-то фокус внимания вашего может переключить куда не надо. Я бы не хотела этого, но все равно, да, нужен какой-то, например, перед вами молодой человек, какой-то, который нуждается в карьере, в карьерной поддержке. Самые главные его потребности – это чтобы его в должности повысили. Самое большое удовольствие он может получить именно от этого, от своего карьерного роста. И тут вы. А вы как раз обладаете этим ресурсом. Вы можете по каким-то причинам ему это дать, потому что вы высокую должность занимаете или имеете связи в этой отрасли, в этой области. То есть вот так вот все сошлось. Его интересы, его потребности и ваши возможности. И вы таким образом выделяете, что вот данный конкретный человек может хотеть именно от вас. Если сами затрудняетесь определить, да, важно, чтобы вы потребности его вот выделили, увидели, настоящие, реальные, а не те, которые вы обязательно в этой ситуации придумаете. Придумаете, что, например, он 35-летний холостяк, конечно, ему уже нужна жена хорошая, детки, семья. Нет, скорее всего, нет. Кому была нужна жена, у тех уже есть. 35-летний холостяк не просто так холостяк, нужно ему в этой жизни, конечно же, совсем другое и так далее. То есть не нужно этому человеку приписывать какие-то потребности. Верьте только в то, что вот достоверно и объективно. Если сами затрудняетесь определиться, спросите маму, сестру, подругу, они незамутненным глазом со стороны лучше это увидят и скажут вам, честно скажут, ему от тебя вот то-то и то-то нужно, например, да? И вот этому стоит верить, как правило. Вот. Вы определяетесь с его потребностями, чего он хочет и чего он хочет от вас. Дальше. Вы делаете инвентаризацию собственных ресурсов, то есть выясняете, есть ли у вас это искомое, то, что он хочет. Набор удовольствий, которые вот люди могут получать, да, мы с вами уже обсуждали, разделили их условно на 4 группы. Это визуальные, материальные, эмоциональные и ментальные или интеллектуальные удовольствия. И вот этой же табличкой то же самое можете воспользоваться для того, чтобы вот определить свои ресурсы, что вы в данном случае, какие из потребностей этого человека вы можете закрыть. Это может быть одна какая-то потребность, может он нуждается в деньгах, а вы богаты, да? Тут и не надо ничего искать другого. Достаточно одного удовольствия, которое вы можете ему принести. Может быть, он по чуть-чуть готов всего от вас взять, да, вот одно, другое, там, второе, третье. Время в любом случае будете тратить, поэтому я предупреждаю о том, что время невосполняемый ресурс, помните об этом. То есть вы, опять же, честно должны сказать себе, да, вот он хочет этого, и оно у меня есть. Естественно, вы должны быть готовы этим делиться, потому что если он хочет денег, у вас деньги есть, но вы ему не готовы их отдавать, то на нет и спроса нет, да? Тогда в любом случае вам от этой истории нужно отказаться. Важно следить еще здесь, чтобы за неудовольствиями, да? То есть, чтобы вы удовольствие ему приносили, доставляли, но не доставляли неудовольствие какого-то сильного, большого. То есть, знаете, вот образно говоря, я предлагаю вам на какое-то время, про время чуть позже, стать для вот этого человека такой рабой любви, источником удовольствия. И ваша задача здесь, чтобы он какое-то свое удовольствие связал с вами, а позже связал только с вами. Тогда у вас будут вот эксклюзивные права на какую-то потребность, закрывать какую-то потребность данного конкретного человека.
важно на этом этапе себе ничего не требовать. Вы себе ничего не берете. Это вот базовое, это на чем все держится, базовая конструкция, это несущая стена. Вы сами не стремитесь пока в этот момент получать удовольствие и закрывать собственные потребности. Вы пока работаете только на отдачу, пока только отдаете. Конечно, в процессе этого отдавания вы что-то будете и сами получать, неизбежно. Но это такой, знаете, кэшбэк, который может быть, а может не быть. Фокусироваться на этом не надо. Ваша задача сейчас его удовольствие обслуживать, совершенно забывая о своих удовольствиях или неудовольствиях. Вот. Близко сюда идут ваши чувства и ваша верность. На этом этапе вам не нужно говорить о своих чувствах вашему избраннику, ну и вообще много или мало их ценить. Здесь они пока никакого значения, никакой ценности не имеют, равно как и ваша верность. Нет смысла предъявлять вот этому вашему загаданному лицу, что у вас никого нету, вы там никого другого не замечаете, что вы все свое время и все, что у вас есть, душу всю свою отдаете только ему. Это не имеет никакой ценности, мужчина в вас пока не заинтересован, не оценит, это приберегите на следующий этап, который может и не наступить, естественно. В этот момент, когда вы вот начинаете мужчину обслуживать, давать ему только удовольствие, избегая неудовольствий, раздаете ему, не предъявляя никакого счета свои ресурсы, в этот момент все-таки важно, чтобы внутри себя вы эти свои ресурсы очень даже считали. Это нужно, чтобы вы, во-первых, себя не обесценили, потому что в процессе, когда вы вот довольно жертвенно ему все отдаете, вы себя обесценивать-то ни в коем случае не должны. Вы должны продолжать себя ценить так же, как ценили до этого. И второе, нужен вот этот внутренний какой-то у вас гроссбух, да, такая большая книга, куда вы записываете время, деньги, что там еще, душевные какие-то силы, которые вы тратите на этого человека. Почему это надо записывать? Чтобы у вас они у самой не иссякли, чтобы отдаваемые ресурсы для вас возобновлялись. В противном случае, когда у вас отдаваемое кончится, то вы не сможете продолжать эту игру, да? Молодому вам нечем будет уже выращивать эту значимость, валюты не будет, да? Вы на мели окажетесь. И вот тут вот вернемся к истории с Леночкой, с которой мы сегодня начали. Да? Леночка ведь все правильно сделала. У нее была задача оставить Стасика с собой, держать Стасика при себе. И она все правильно сделала. Она угадала, что ему нужно. Она же не надеялась, что он останется с ней рядом ради ее прекрасных глаз. Вот. Ему нужны деньги, ему нужна работа, ему нужна красивая жизнь. И она ему все это давала, не выставляя никаких счетов. То есть только в одностороннем порядке. Где она ошиблась? Ошиблась Леночка именно в том, что она забыла посчитать эти ресурсы внутри себя. Она пропустила тот момент, когда деньги, которые она тратила на Стасика, перестали к ней возвращаться. У нее не возобновлялся этот ресурс, деньги не возобновлялись. И в итоге она вот этого всего лишилась. И продолжая историю с Леночкой, да, еще один пункт. Лучше вам всю эту затею, все, что я вам сегодня предлагаю, сделать в виде какого-то челленджа или марафона и ограничить временем. У нас психика так работает, нам легче на что-то подписаться, когда мы знаем, когда кончится. И вы говорите, например, да, я буду Васю, например, полностью обслуживать, варить ему какие-то условные борщи, не требуя от него ни капли, никакого внимания, но я буду это делать ровно 1 месяц, например. Все, проходит месяц, вы всю историю сворачиваете, эту бесплатную раздачу слонов, вы прекращаете делать то, что делали, и смотрите, соответственно. Если вам удалось положительный результат, вырастить значимость свою для этого человека, он остается с вами, ваши отношения уже совсем по-другому перестраиваются, он уже начинает замечать ваше удовольствие и что-то отдавать вам, и там история выходит,
на какие-то правильные рельсы. Да? Может и не получиться, естественно. Знаете, любовь, как известно, песня поется, это лестница без перил. Тут никаких гарантий, никакой страховки для вас нет. Может так получиться, что вы потратите этот месяц, отдадите что-то, что для вас самой было ценно, не знаю, время, деньги, любовь и так далее. Вот. А ничего не получится. Молодой человек, когда вы прекратите, да, это все давать, он пожмет плечами и скажет: ну ладно, придется, хорошо было, да, ну ладно, теперь я обойдусь вот без вас, без этого. Вот. Самый обидный конец для такой истории – это если вот что получится. Если молодой человек будет радостно, с удовольствием ваши ресурсы брать все это время, но свое удовольствие лично с вами не свяжет. Может такое быть? Очень часто такое бывает. И даже это бывает с интимной близостью. Вот, например, молодой человек с вами встречается долго, явно получает удовольствие, год подсыпает, например, с вами. И вам кажется, что он, конечно, вас любит, иначе, зачем бы он ко мне ездил, да? А когда вы ему в этом отказываете, вы отказываете, все, он ничего не делает, он просто говорит: ладно, и идет по другому адресу, какой-то другой девушке, за тем же самым, получать то же самое удовольствие. Такое часто бывает, когда удовольствие с личностью и с источником, с личностью, так сказать, носителя не связывается. Вот и все. Я буду вам очень признательна, если вы оцените в комментариях, не только мою вот эту инструкцию, которую я вам здесь предлагаю, если вы оцените и историю Леночки и напишите, что вы думаете на эту тему, может быть, подскажете Леночке какие-то выходы, что ей делать, как ей, не знаю, там, дальше добиваться или как ей дальше поддерживать внимание Стасика, потому что я, право, не знаю, как она позже, как история сложилась, как она позже без него обошлась. И у нас сегодня есть совет, культурное предложение, безусловно. Одна из зрительниц рекомендует посмотреть мне, соответственно, я рекомендую вам, мини-сериал «Аферист из Тиндера». Если не видела, можете посмотреть. Он очень ловко снят, захватывающе, динамично. Можно посмотреть. Хотя я не думаю, что эта история самая распространенная, самая, знаете, такая вот актуальная для нас в настоящий момент. И некоторым счастливчикам мы сегодня погадаем на картах. Спасибо всем за вопросы и комментарии. Галина пишет: Ольга, снова слушаю вас, раскрыв рот. Про брак с некрасивой женщиной, чтобы не ревновать, могу сказать точно, такое бывает. Лично знаю такую семью. Мужчина был женат на молодой и красивой, устал от ее ревности и транжирства. От ревности, да. В итоге женился на немолодой, коротконогой, толстой тумбочке. Она тоже обеспеченная, но совершенно не ухаживает за собой, не стремится похудеть, хотя с их деньгами все возможно. А его все устраивает, и он живет спокойно. Хочу задать вам вопрос про себя. В последние полгода трудная ситуация с финансами. Из-за геополитической ситуации зависла крупная сумма денег. Посмотрите, пожалуйста, будет ли у меня денежный приход, зарплата, наследство, что угодно. Будет ли финансовое благополучие. У меня гадание для Галины, но вы можете к этому гаданию присоединиться, если у вас есть похожий вопрос. Мы ответим с картами и вас. Раз. Два. Три карты для Галины выпадают. У меня есть для вас и хорошие новости, и плохие. Денежная карта есть, 8 пентаклей, то есть какие-то доходы вас, безусловно, ждут. Причем 8 пентаклей, карта такая очень добродетельная и спокойная. Она описывает, в данном случае, денежные истории, постоянные деньги, которые, может быть, не слишком большие, но регулярно к вам приходят. Эти деньги похожи на зарплату, по крайней мере, это какой-то постоянный, действительно, доход. И
Это деньги, ради которых, правильно сказать так, придется что-то делать. Но это и в то же время деньги, из которых можно что-то выращивать. Это инвестиции, это вложенные какие-то деньги. То есть это все достаточно хорошо. Не думаю, что денежный дефицит вам карты обещают. Однако рядом у нас есть вот здесь вот справедливость и восьмерка мечей. Ой, да, восьмерка мечей. Эти две карты рядом говорят, что пришедшие деньги тяжело дадутся. Они будут какие-то придут через вынужденные ваши усилия. Возможно, вам придется делать ради них то, что вы не очень хотите. Ну, знаете, это может быть какая-то работа, которая вам не очень нравится. Работа по найму, если вы мечтаете о собственном бизнесе, да, вот, и необходимость кому-то подчиняться, людям, обстоятельствам. То есть эти деньги придут к вам, доходы придут достаточно хорошие, но вместе с ними придет не свобода, знаете, такая ощутимая, неприятная, неудобная несвобода, и придет какая-то особенная ответственность, которую вы не ждали и, может быть, которую даже мечтали избежать. То есть такой вот небезупречный прогноз, но на ваш вопрос карты отвечают все-таки да, будет денежный приход. Придется чем-то пожертвовать и кому-то или чему-то поподчиняться ради этого. Вот так вот. Инна Салтыкова пишет: в одной из ваших трансляций я спрашивала о своих отношениях между мной и мужчиной из другого города, с которым познакомился в санатории. После паузы наше общение возобновилось. Ваш прогноз на продолжение был положительным. Мы ездим друг к другу в гости, заботимся друг о друге. И теперь стал вопрос о совместной жизни, но ему надо продать жилье там, купить здесь, уволиться с работы и так далее. И банальный вопрос: получится нам решить организационный вопрос, чтобы воссоединиться. Ну, Инна, во-первых, я вас поздравляю с тем, что вы нашли свою любовь. Во-вторых, хочу сказать, что организационные вопросы всегда пугающие, но все-таки это мелочь по сравнению с тем, что два человека, два сердца соединились. Как-то это можно все-таки обустроить и пережить. 3 карты для Инны. 1, 2. Это решение ваших организационных вопросов. 3. Да, вполне вопросы эти могут быть решены. Вам не придется от этого плана быть вместе ни в коем случае отказаться. Причем эти вопросы ваш мужчина решит даже с какой-то большой выгодой для себя. То есть слишком много не потеряет. А то, знаете, иногда говорят, что один переезд равен там 2 пожарам. Да? Нет, это довольно будет продуманно, спокойно, выгодно. То есть и приведет к предсказуемому и гарантированному какому-то материальному и финансовому будущему, гарантированному какому-то результату. То есть за это не нужно переживать. Кроме того, здесь королева Пентаклей – это карта жены в колоде Таро, то есть карта подчеркивает и вашу роль, ваше значение в жизни этого человека, то есть вам предстоит быть его женой. Однако впереди, видите, 2 двойки. А двойки – это карты остановки. Это карты такие остановившиеся. Вот они остановившиеся. То есть придется ждать. Прежде чем это все произойдет, вам придется ждать и много думать. Ну, кому именно? Вам или непосредственно самому вашему мужчине. Это может быть здесь и не важно. Карты, вот эти 2 двойки вместе, их задача только предупредить вас. Будьте готовы, что это не случится быстро, это не случится разом. Сама ситуация требует, знаете, какого-то выжидания. Может быть, нужно выждать подходящую ситуацию на рынке недвижимости или на трудовом рынке, да, на рынке вакансий. И лучше не делать это спонтанно, сломя голову, лучше не торопиться, а очень-очень хорошо продумать и выбрать момент. И тогда все получится замечательно. Да.
Далее. Елена Вик пишет: очень нравится ваша передача на ютубе, прогнозы на 100%. В ноябре 2020 года умер мой муж от рака легких. В браке я была 5 лет, детей нет, мужа любила. Погадайте, пожалуйста, на личную жизнь. И мужчину по судьбе я Елена, и Елена написала дату рождения. Присоединяйтесь к вопросу Елены, если вас беспокоит что-то похожее, то есть если вы мечтаете тоже встретить мужчину по судьбе в этом году и в следующем, то есть в период где-то полтора года. И 3 карты для Елены и остальных. Раз, сразу выпадает герой, посмотрите, какой шустрый. 2, 3. Угу. Да, действительно, для Елены появляется король кубков, мужчина нежный, любящий, мужчина, который много чувствует и еще больше, что, кстати, редкость, да, умеет эти чувства показать. Но король кубков может быть в буквальном смысле водный человек, водный король, то есть мужчина рак, скорпион или рыба, не знаю, нравятся вам такие. Вы написали, могут вам не все подходить, да, из водных людей Елене, потому что Елена сама Овен. Вот, туз пентаклей рядом вам выпадает. Туз пентаклей – это, все, что захотите, брак, свадьба и ворота, дорожка в новую жизнь с этим самым новым мужчиной. Но тройка пентаклей тоже здесь говорит, что отношения будут, скорее всего, безупречные, спокойные, очень предсказуемые и очень, знаете, такие правильные. Эта карта описывает историю, лишенную, в общем, ненужного, наверное, уже и драматизма, да? То есть история и знакомства, и отношения, и брак идут с гарантией. Все вовремя. Вот такая вот история. Далее. Смешной вопрос, с одной стороны, но, простите, имя пользователя я никак прочитать не могу. Это набор букв. А вопрос такой. Вопрос к картам, если можно. Меня начальник на работе огульно обвинил, что пришла на работу под градусами. Ни извинений, ничего с ее стороны не последовало. 2 дня рыдала, не могу находиться с ним в одном пространстве. Тот ли это случай, как у Ройзмана, когда надо идти до конца? Но я сразу скажу, дорогая зрительница, Ройзман говорил, что идти надо до конца, когда претензии другого человека затрагивают либо ваши деньги, либо ваше здоровье. Смотря как выглядит обвинение вашего начальника. Одно дело, если он просто, знаете, пошутил, да, зло, чтобы посмеяться, и забыл сам. А другое дело, если он вас обвинил, написал докладную начальству, вас привлекли к дисциплинарной ответственности, пригрозили увольнением. Тогда, конечно, другая история, тогда вам надо идти до конца, оправдываться, отмывать свое честное имя, чтобы не потерять работу. То есть тут очень так по-разному, мы не до конца знаем эту историю. Это ответ от меня. А что карты скажут? Надо ли вам воевать с вашим начальником на эту конкретную тему? Раз, 2, 3. Нет, открытого конфликта не нужно. Идти на принцип вам совершенно не надо. Карты вам говорят, работайте как работали. Может быть, чуть-чуть, может быть, поаккуратнее, внимательнее. Так, на всякий случай, чтобы кто-то другой еще большую гадость про вас не придумал. Потому что здесь есть, видите, 3 пентаклей. А 3 пентаклей здесь это карта работы. И она может говорить, что у вас хорошая работа. И это то место, где вам надо оставаться. А рядом очень статичные, крупные, но добрые карты. Видите, звезда и жрица. Эти карты вам советуют проявить мудрость. На конфликт не идите, вы должны быть сейчас максимально нейтральная, спокойная и прям мудрая. А еще эти карты про ожидание. И они вам предлагают сейчас, с горячей головой
точно ничего не предпринимать. Подождите, как история будет развиваться, что вы получите там потом от этого начальника или вообще на работе. То есть для вас есть смысл сейчас посидеть и посмотреть какое-то время. Когда карты предлагают ожидание и какое-то время, ну, например, жрица, то предполагается как минимум 1 лунный месяц надо ждать. То есть эта история получит какое-то продолжение, например, хорошее, если ваш начальник извинится, а может быть в порядке компенсации вам даже премию выпишет. Или, конечно, эта история может получить плохое продолжение, если он продолжит про вас придумывать глупости, да, и тогда все равно легче будет определиться, например, вы поймете, что он задался целью там вас уволить, и все. И тогда, ну, вы выберете какую-то тактику другую. Сейчас это невозможно. Сейчас точно вам самой затевать ничего не нужно. Вот просто ждите. Далее. Наталья пишет. Хотелось бы услышать, помогает женщине ум в жизни или не всегда? Это размышление на тему горя от ума и вопрос к картам. Можно ли мое знакомство с Александром назвать судьбоносным? Я водолей, а он, ну, получается, тоже водолей. Мой ответ. Я понимаю суть вашего вопроса. Это действительно есть расхожий такой шаблон, есть общественное такое вот мнение, что женщина умной быть не должна, что это мешает в личной жизни, да и в карьере тоже могут не пропускать, чтобы женщина конкуренции не создавала, да, злые мужики. Ну, это правда. То есть это не миф, это действительно может мешать. Однако я все-таки считаю, что ум всегда и всем людям помогает жить. Дуракам все-таки плохо, трудно живется. Другое дело, что эта помощь вашего ума в жизни, ну даже вашего женского ума, скажем, в этом жестоком мужском мире, эта помощь не всегда вот такая простая, не всегда очевидная. Она какими-то вот такими сложными путями, но все равно приводит вас к успеху и к каким-то вершинам. Поэтому я все-таки за умных людей, и я всем предлагаю быть умными и не выбирать, не знаю, глупости или глупые пути. Женщина вы или мужчина, там не важно. И знакомство Натальи с Александром судьбоносно или нет? 3 карты у нас. Раз. Два. И 3. Pожалуй, что да. Карты говорят, пожалуй, что да, потому что, видите, в середине у нас выпадает старший аркан. Это карта мир или вселенная. Это последняя карта в ряду старших арканов в колоде Таро. Она такая завершающая. Она описывает, ну, во-первых, и судьбу, и определенную гармонию в вашей судьбе. Карта говорит, что через вот это вот знакомство вам и Александру суждено получить какие-то перемены в вашей судьбе. То есть аж даже заканчивается какой-то большой этап в вашей жизни для того, чтобы начался новый, другой. Двойка жезлов здесь предупреждает, что вот эти вот перемены, несмотря на судьбоносность, ну, например, выход отношений на новый уровень, могут задерживаться, могут несколько медленнее идти, чем хотелось бы. Однако все будет. Видите, здесь есть рыцарь жезлов. Ваши отношения, возможно, надо будет как-то перенаправить или переоформить после, не после разлуки, не после ссоры, но после некоторой остановки. То есть эти отношения могут развиваться у вас довольно-таки пунктиром. Как это бывает? Как, например, мужчина, с одной стороны, понимает вашу ценность, осознает вашу ценность в своей жизни, но при этом не торопится сближаться, не торопится, например, делать предложение или съезжаться жить вместе. То есть знакомство ваше судьбоносное, но кому-то очень-очень надо подумать. Далее, Аля Березовская пишет.
Смогу ли я в течение года найти свое место работы? История простая. Поменяла множество мест от продажника до IT-сферы. Нигде не могу задержаться надолго. Наскучивает, пропадают интересы, мотивация. Не исключаю, что это нехорошая особенность характера, но все же вопрос безумно важен. В связи с этим даже переехала в другую страну, в Россию. Вас от души благодарю. Все расклады проигрываются на 99,9%. Алина, действительно, вот, быстрая потеря интереса – это может быть особенность характера. Это все видно в гороскопе рождения, в натальной карте. Часто такой характер достается людям с воздушным Меркурием. Когда Меркурий в воздушном знаке, каком-нибудь, да еще и ретроградный, да еще и в большом градусе, вам становится такой, получается, человек перекати поле, человек, который действительно нигде не может задержаться, ни на одной работе, ни в одном коллективе. Все наскучивает: люди, обстановка, жилище, еда, книжка, все. Ну, можно или нужно с этим как-то бороться, я не знаю. Я думаю, что звезды, они же как бы не случайно каждого награждают своим каким-то почти что уникальным гороскопом. Но задаю картам вопрос: в течение года найдете ли вы свое место работы? Раз, два, три. Да, безусловно, карты вам описывают успех, по крайней мере, вам стоит на это рассчитывать. Карты не отвечают вам «нет», а что очень важно, тоже. В центре старший аркан, карта «Сила». Здесь она про ваши ресурсы, про деньги, про то, что к вам очень много придет в руки. Придет работа, должность, придет удовольствие, придет та самая мотивация и тот самый энтузиазм, которых вам так сильно не хватает. Королева Пентаклей рядом с Силой – это очень мощное денежное сочетание, то есть к вам какие-то очень хорошие доходы, большая зарплата, выгоды какие-то идут очень большие от этой работы. А двойка мечей чуть-чуть подсказывает, подсказочку дает, чуть-чуть это характеристика вашей будущей работы. Вы будете работать одна. Ну, состав обязанностей или место работы такое, когда вы одна, без напарника, без коллектива, и вам не на кого положиться, с одной стороны, а с другой стороны, вам никто не мешает, и с вами никто не конкурирует. На самом деле таких работ, когда вы ни от кого не зависите, много, и с каждым днем, с развитием нашей любимой удаленочки, становится все больше. Большие, да. Самое главное, о чем карты вам говорят, вы будете много зарабатывать. Ну, наверное, это будет достаточной мотивацией, чтобы и полюбить эту работу. Да, в основном люди любят работу, на которой зарабатывают хорошие деньги. Далее, Юлия Р. пишет: люблю смотреть и слушать ваши видео. Спасибо подруге, которая 3 года назад порекомендовала послушать ваши гадания. С тех пор я смотрю ваши видео. А я всегда тоже и всем говорю: пожалуйста, делитесь с вашими подругами, знакомыми, друзьями, отправляйте ссылки. Вот. Если можно, погадайте на картах. Я встречаюсь с мужчиной уже больше года. Он разведен, есть 2 детей. Не могу понять, какие у него ко мне намерения. Просто страсть и удовольствие от близости или есть серьезные намерения? Ведь за год встречания он меня ни разу никуда не пригласил, пару раз погуляли. И Юлия написала, что она Весы, родилась в октябре, а ее избранник, это важно, Телец, родился он 5 мая. То есть самый, что ни на есть, тельцовый телец в середине периода. Ответ мой сразу, я посмотрю, конечно, карты, но я вам скажу, Юлия, ваш молодой человек никуда вас не зовет, потому что он очень-очень жадный. Мужчины, тельцы, которые в начале мая родились, у них, знаете, очень часто знак Тельца дублируется, много раз повторяется в гороскопе. У них, например, Солнце в Тельце, потом пойдет Меркурий в Тельце, еще ретроградный, потом идет Венера в Тельце. Это жадность просто запредельная у этих людей, патологическая, которая, кстати, их очень часто
заводят в неприятные жизненные ситуации. То есть они имеют прям конкретные, знаете, проблемы, в том числе и с законом. Иногда именно из-за из-за своей непомерной жадности. Ну что скажут карты? Какие намерения у вот этого мужчины относительно Юлии? Если у вас есть похожий вопрос или похожий жадный жених сейчас, который никуда не зовет, то вы тоже можете присоединиться, мы погадаем тоже вам. Раз, два, три. Итак, намерение мужчины, намерение мужчины. Но что-то есть, не все так пусто, не только. А кстати, то, что он телец, это работает в минус, потому что он жадный. Но это и работает в плюс, потому что он однолюб, он очень инертный, знаете. Это засада для каждого тельца, но для него самого. Они, если начинают встречаться вот с одной женщиной, им потом очень трудно выбраться. Характер очень инертный, они сильно привыкают, рабы комфорта, рабы привычки. И поэтому вот вы написали, что встречаетесь уже больше года, он уже так втянулся, что никуда не денется. Поэтому неизбежно у него и серьезные намерения тоже родятся. Карты говорят, что да, он думает. Здесь его, видите, колода описывает королем мечей. То есть он думает, у него прям напряженная работа, мысль какая-то идет, что с вами делать, что придумать с вами дальше. То есть куда вывернуть, куда вырулить ваши отношения. Пусть думает, однако думает, может быть, гневается. Да? Король мечей – это еще и мужчина гневный или гневливый, злой или такой, который сейчас в моменте как-то на какую-то тему злится, но пускай злится. Это все равно лучше, чем какое-то равнодушие, например, от него. Потом здесь есть пятерка пентаклей, вот она как раз говорит, что он сильно к вам привязался и очень сильно вам доверяет. И сильно в вас нуждается, знаете, не готов вас потерять. Большая значимость ваша есть для него. И рядом пятерка, тоже пятерка жезлов. Ревнует, можно так сказать, да? Ревнует или больше, правильнее, мечтает вас отбить у всего мира. То есть воображает какую-то конкуренцию, у него уже включилось вот это знаменитое тельцовское чувство собственности. В общем, хотя бы из чувства собственности он вас не готов отпустить. Поэтому считайте, да, что это серьезное намерение. Может быть, он не созрел еще до этой мысли, что вам нужен общий дом, но он вас не готов ни с кем делить, он вам очень сильно доверяет, и он много про вас думает. Все, вот этого достаточно для тельца, по крайней мере, в случае с настоящим тельцом, чтобы он уже никуда не делся. Он ваш. Далее, Роми Шарм пишет: как же я люблю ваши видео, спасибо, и особенно такого плана. С первых же дней, а я с вами с самого начала появления на ютубе. Я поняла, что вы очень умная и мудрая женщина. Ну, это грубая лесть, это преувеличение, конечно. И нахожусь на распутье, дальше пишет Роми, после тяжелого развода и потери связи с детьми встретила мужчину. Мы уже вместе 5 лет, оба стрельцы, живем вместе. Теперь он купил квартиру, мы к нему переезжаем. И мне немного страшно, есть ли у нас будущее, или все же мне остаться. Я так поняла, то есть остаться в своей квартире, ну, где вы прежде жили. Вопрос не из праздного любопытства, и собираюсь вложиться финансово. Не хотелось бы потом уходить с голым, сами понимаете, чем. Мы очень понимаем, с голым чем, потому что сама история выше, да, в начале у нас была история про Леночку, у которой как раз это и случилось после всех вложений. Итак, какое у вас будущее с этим человеком? Именно так я задаю вопрос картам. Какое у вас будущее с этим конкретным стрельцом? Раз. Два. Три. И хорошие новости у меня есть, и плохие. Крупные карты, очень выразительное гадание получается. Видите,
С одной стороны, похоже, что ваш вот этот совместный переезд и ваш переезд в его квартиру неизбежен. Видите, здесь есть карта колесница и смерть. То есть перемены, о которых вы спрашиваете, неизбежны. Это уже неизбежное, необходимое событие, которое сложилось где-то во времени, и вам остается только, дожить до него, да, вот его дождаться. То есть все-таки это будет. Это уже неизменяемые факторы, потому что вы друг в друге нуждаетесь. И в то же время карты, вот представьте, да, естественно, Таро дают предсказания и что-то советуют. И при этом карты не советуют вам все-таки переезжать, и тем более не советуют вкладываться, потому что в обозримом каком-то будущем, хоть и может быть и не очень скоро, но вы неожиданно расстанетесь с этим человеком. То есть карты уже видят и конец этих отношений. И, скорее всего, для вас после такого разрыва неизбежны денежные потери, какой-то денежный дефицит. Вы прям можете окунуться даже в какую-то бедность после того, как проживете или эту историю, или после того, как закончится для вас эта история. Вот так вот. Поэтому, сами смотрите. Совет. Нет. Совет. Все-таки остаться там, где вы есть, и тем более финансово не вкладываться. Но в то же время, видите, вам как будто бы от этого уже некуда деваться, уже слишком далеко история зашла, понимаете? Вы поздно к картам обратились. Мы можем посоветовать, но остановить этот процесс, по-моему, уже просто нельзя. Вот дальше Мария Реза, интересный, пишет вопрос. Вы так много рассказали о бесценных законах любви. Подскажите, пожалуйста, какие существуют законы денег? Хотелось бы послушать ваши советы о том, как легко привлекать деньги в жизнь и жить изобильной жизнью, каких людей любят деньги. Но это тема для, конечно, большой отдельной программы. А я могу сказать, что я специально, не знаю, я что-то знаю на эту тему, да, но я специально вот для себя этим ничем не занимаюсь, не привлекаю деньги в свою жизнь. Вы понимаете, да, это видно по моей жизни. В противном случае, если бы я вот целенаправленно, если бы я это по-настоящему умела, по-настоящему бы это делала, то меня бы сейчас здесь не было, правильно? Я была бы совершенно в других местах, занималась бы совершенно другими делами и по-другому бы выглядела. Вот. Поэтому спасибо за вопрос, спасибо за доверие, но боюсь, что вы просто не совсем по адресу обратились. Я не такой специалист в этой теме, хотя, думаю, тема достойная, можно отдельную программу сделать и рассказать, каких людей любят деньги. Кстати, ответ на этот вопрос, любят у вас деньги или нет, ведь тоже во многом в вашей натальной карте, в вашем гороскопе рождения, представьте. Это и положение планет в знаках, и положение планет, безусловно, в домах гороскопа. Важны аспекты определенные в натальной карте. Есть люди, знаете, не встречаются такие в личных консультациях, расположенные к деньгам, которым прям от денег деваться некуда. У них просто натальная карта набита сокровищами. А есть люди, которым там же в натальной карте прописаны трудности с деньгами и разные такие вот денежные дефициты. Поэтому, да, как всегда, изучайте гороскоп рождения, там очень много советов для вас. Далее Кики пишет: Ольга, добрый день. А мой Остап Бендер. Это, наверное, к тому, что я попросила всех ваших мужчин сравнивать с литературными героями, чтобы мы проще представляли сразу портрет. А мой Остап Бендер. Мы абсолютно разные. Он Водолей, я Телец. Абсолютно, правда, разные. Забавляет его вездесущность, знает ответы на все вопросы. Сначала меня это раздражало, теперь забавляет. Живем в гражданском браке, его все устраивает, меня тоже. Но есть одно но. Мне нужен официальный брак. Телец все-таки. Спросите, пожалуйста, у карт, будет ли у нас официальный брак или и так сойдет. Что ж. Действительно, мы спрашиваем карты для вас, Кики, будет ли у вас с вашим Остапом Бендером
Официальный брак. Кстати, это повод нам задуматься. А действительно, Остап Бендер, вот какого знака зодиака, под каким зодиакальным созвездием, знаком он мог родиться, как вы думаете? Вот мне кажется, Водолей очень подходит ему, прям максимально, да? Итак, официальный брак. Раз, два, три. Боюсь, что на этот раз, пока, по крайней мере, на обозримое будущее, это прогноз для вас, нет. Прямо вот слово «нет» карты говорят. Ну, они говорят, а я своим ротиком озвучиваю. Видите, карта башни вам выпадает, как разрушенные или разрушившиеся планы. Девятка мечей, страхи. То есть и сам этот мужчина, вот он воздушный, сам ваш Водолей, король мечей. Он очень боится брака, очень боится разговоров, очень боится такой перспективы, что у вас образуется официальный брак. В общем, нет. И он готов прямо вот идти до конца. У него какая-то принципиальная позиция. Впрочем, могут быть и официальные, объективные обстоятельства, объективные причины, которые этому вашему официальному браку помешают. Поэтому, да, не надо даже думать об этом. Не надо тратить, естественно, энергию свою душевную. А вообще пара одна из сложнейших. Водолей и Телец. Сложнейшая пара. Ну, что скажем, будьте внимательны. Сабина Хисенова пишет: если не трудно, посмотрите на картах. У меня очень сложная жизненная ситуация. Муж Мирджават, близнецы. Я Сабина, Стрелец, женаты 9 лет. 3 детей. Очень сложные отношения, постоянные ссоры. Последний год и на работе у мужа большие проблемы. Ко всему узнала о его измене. Просто убита заживо, можно сказать. Не знаю, как быть, разводиться с ним или смириться с его изменой. Не могу думать адекватно и дальновидно. Помогите советом. То есть вопрос картам мы сегодня задаем такой. Как вам карту советует? Все-таки смириться или что? Ну, не знаю, разводиться. Хотя не знаю, как разводиться. 3 детей. Вот. Тем более вы такие молодые все еще возможно. Вот. Ну да, что карта вам посоветует? Смириться с изменой или не смириться? Раз, два, 3. Ой, карта не дает однозначного ответа вот именно на ваш вопрос. Смирения я тут вашего и вот такого все прощения я тоже не вижу. То есть себя вообще-то показать нужно. Видите, здесь маг с 5 кубков. То есть показать, что вы разбиты, унижены, разочарованы, вам обязательно нужно. То есть вы испытываете сейчас депрессию. 5 кубков – это и есть карта депрессии. И эта депрессия не должна остаться тайной для окружающих. Она не должна остаться тайной для вашего мужа. Вы должны, ну как бы по результатам этой депрессии или на волне, или руководствуясь этими негативными явно эмоциями, вы все-таки должны что-то сделать, как-то себя проявить. Но это не обязательно развод. Это что-то может быть совсем другое. Знаете, на эту тему есть хороший совет. Умные женщины, когда узнают об измене мужа, они не разводятся, у них просто появляется в шкафу новая шуба, понимаете, да? То есть подумайте, может быть, это для вас совет. Вы как будто право какое-то получили, видите, вы в этой ситуации стали магом, то есть у вас как будто бы какая-то особенная правоспособность появилась. Вот, например, до его измены, он не чувствовал вину, и вы особо не имели голоса, вы не могли сказать: давай переедем, или давай что-то купим, давай что-то продадим. А тут у вас руки развязались, то есть вам это сил, вам каких-то прав его измена
добавил. И вы этими правами обязательно должны воспользоваться. Понимаете, да? Что вы хотите? Я не знаю, может шубу, может дом. Требуйте с него ребенка 4-го, в конце концов. Я не знаю, что для вас ценнее и важнее. Вот. Но вы все равно, у вас какое-то право, бонус, какой-то, знаете, компенсационный талон появился. Да? Вот. Как это называется? Ну, типа ваучер, да? Вот. Потребуйте что-то в обмен на свое такое расстройство. И карта Луна здесь есть. То есть похоже, что этот ваучер у вас сроком ограничен. Потому что срок, ну, условно, месяц какой-то, да, когда вы все можете и что-то потребовать и так далее. Через месяц, скорее всего, узнаете что-то еще новенькое. Про ту же историю или про какую-то новенькую, про какую-то новую, да. Но сейчас вы должны максимально огласить, разгласить на весь мир, как вы недовольны и так далее. Но все равно, в любом случае, виновник торжества, видите, у нас какой. Вот. В любом случае это не совет разводиться, нет. Другую какую-то выгоду вытяните из этого и ждите месяц. Через месяц что-то будет, принципиальная ситуация как-то развернется. Но это не совет разводиться абсолютно. Вот. И в то же время не смириться, повоевать. Вот интересный очень комментарий, но он, конечно, и пугающий. Виктория Купчик пишет: «О, меня пытался убить». Меня пытаются убить сейчас. Так, отстань. О, меня пытался убить человек, влюбленный в меня. Мне было 16 лет, на суде так сказал. Решил ее убить, чтобы никому не досталось. Человек при этом работал у нас, на тот момент держала коня. Молодой человек был нанят помогать на конюшне. Несколько выводов из этой истории. Ну, Виктория, слава богу, что все обошлось, да. Его судили, все в порядке. Но ужасно, что вы пережили такой эпизод. Мне кажется, это долго не отойдешь от такого ужаса. Вот. Но комментарий у меня такой. Вот хорошо, что вы написали, мне было 16 лет. Вот представьте, что вот так сильно влюбиться, чтобы прям вот убить, чтобы никому не досталось. Можно именно в 16-летнюю девочку, в 18-летнюю, в крайнем случае в 20-летнюю. А позже девочка, вот какой бы привлекательной, интересной ни была, влиятельной, в нее тоже можно влюбиться, но уже по-другому. Вот такого накала, что прям вот никому уже не будет. Поэтому что? Плохие новости для молодых девочек, вы в зоне риска. В вас, вот если вам 16, сейчас 18 лет, или вашей дочери 16 скорее, да, вашей дочери 16-18 лет, следите за ней очень внимательно, потому что вот именно в таких молодых девочек, еще моложе, 14, 12, там уже не беру, более ранний, вот именно в таких юных девочек, ну и мальчиков тоже, некоторые люди вот так сильно влюбляются. Вот именно совсем юные существа вызывают совершенно неконтролируемые страсти. Но опять же в некоторых людях. Поэтому это очень опасный возраст, очень опасный. 16-летняя девочка притягивает всех психов в радиусе 3 километров вокруг. Нужно очень внимательно жить, аккуратно. Поэтому спасибо, Виктория, что вы нам написали, потому что насилие, в принципе, в жизни еще никто не отменял. Ну, лишний раз нам подняли эту тему, напомнили о том, чтобы все следили за детьми, за дочками, за внучками, ну и за собой, если вы еще молоды настолько, да. Потом можно за собой не следить. Тоже таких много знаю смешных историй, когда женщины боятся подобной развязки в своей жизни, когда им уже это не надо, когда они уже возраст миновали, когда их могли прирезать из ревности. Вот интересное письмо. Лекси Смит пишет: у меня крик души. Работаю в хорошем коллективе, так мне сказалось. Работу люблю и ценю, мне там уютно и комфортно. Было. Очень радовалась, когда 2 года назад, в разгар пандемии, нашла это место. Но в последнее время я испытываю дискомфорт. Явно ощущаю скрытый негатив от своего непосредственного руководителя. Она водолей.
Я Телец. Вот видите, опять у нас парочка создается, да? До этого было уже Водолей и Телец. Это очень спорный набор. Очень. Самый спорный, какой есть в зодиаке. Ну, в смысле, для Тельца, я имею в виду. Я с точки зрения Тельца же это все смотрю. Потому что нам вопросы Тельцы задают, а не Водолеи, правда? Вот. Хотя с недавних пор... хотя до недавних пор этого не было. Сейчас частые придирки ко мне на ровном месте, хотя я знаю, что у высшего руководства и других коллег претензий нет. Должность у меня важная, я ответственно работаю. От руководителя веет негативом при любой беседе. Я это кожей ощущаю. При моих попытках что-то объяснить по работе человек просто не слышит меня. Из-за этого внутри очень неприятно и беспокойно. Скажите, пожалуйста, стоит ли мне подумать о смене работы и с чем связано такое поведение руководителя? Ну, мы здесь все-таки на один ваш вопрос только ответим, чтобы другим не было обидно. А я могу сказать. Вот смотрите, в астрологической теории, вообще в астрологии есть масса аксиом. Аксиома, вы знаете, да, что это? Утверждение, которое не требует доказывания. Вот одна из аксиом астрологических гласит, что Водолей с Тельцом, на какой бы почве они ни сошлись, и как долго бы и тесно, и дружественно не общались, однажды обязательно очень сильно поссорятся, ужасно поссорятся и будут делить, ну, что там есть у них, бизнес, имущество, детей, ложки и так далее. Вот такую судьбу астрологи в целом, по общему правилу, предрекают союзу Водолея и Тельца. И я в практике персональных личных гаданий, я это очень живенько, поверьте, наблюдаю. Водолей и Телец – это в итоге, даже после, может быть, длительного какого-то сотрудничества или брака, это потом кошмарный раздел всего и вся, максимальная конфликтность, максимальное напряжение ситуации. Ну, не знаю, звезды так устроили. Сделали Тельцов с Водолеями интересными друг для друга, но абсолютно полярными. Вот так. Поэтому это все очень объяснимо. Все, что вы описываете, то, что вот она против, то, что видит негативом, она вас не слушает, и все. Ну, как бы так и должно быть. А мы ответим с картами на ваш вопрос. Какой из них важнее? Стоит ли вам подумать о смене работы? Ну, давайте так, стоит ли вам думать о смене работы? Раз. Два. Я колоду просто перевернула. Это не перевернутая карта выпадает. Колоду перевернула. Пока нет. Пока не нужно думать о смене работы. Хотя вы, ну, знаете, думать-то вам никто не мешает. Это всегда полезно, да? Исследовать рынок труда, что-то там искать, посматривать вакансии. Ну, просто, чтобы быть в курсе, да, на всякий случай. Мне кажется, что это не вредно. Но сейчас карты говорят, что для вас ситуация вот эта неприятная на этой работе очень сильно поменяется. Поменяется она просто в силу обстоятельств, по судьбе. То есть вас еще ждут успехи на этой работе, какой-то триумф. Вам даже может резко повести, например, начальница это уйдет, да? Заберут ее в министерство на какую-то вышестоящую должность, и все. Зачем вам менять работу? У вас идеальное место работы есть. То есть ждите везения. И вас ждут какие-то подвиги на этой работе. Скорее всего, даже карьерный рост. У вас назначение новое, более высокое здесь есть. Да. Оставайтесь где есть. Пока вы действительно на своем месте. Нет, не нужно думать. Менять работу сейчас не нужно вам. Нет повода. Ну что ж, друзья, на этом я нашу сегодняшнюю программу заканчиваю. Надеюсь, что вам были полезны и моя инструкция, как вернуть любовь, когда отношения не прекратились, но все к этому идет, и гадание на картах. Мы с вами, надеюсь, еще встретимся. Пишите, присылайте вопросы и комментарии. Увидимся.